А у вас с собой нету, да, вот этих? Я торопился, чтобы сегодня этот вопрос решить, а что надо давать телевизор. Да. Ну ничего, уже еще раз поедете тогда. У тебя окна большие, и эта мошка все влезешь. Монтаж окна начинается с этого. Сначала ставятся петельки, еще чтобы снять стеклопакеты, повесить минимум полностью шатер. Да, они ждали. Сюда подходит. Отлично Я вообще. что-то все искала. Чтобы нам не сильно большой, потому что тоже что оно грубо.